Добрый вечер. Бывают бои, которые остаются в истории. Бывают бойцы, которые остаются в истории. 18 мая 2002 года на арене казино Махиген-Сан в штате Коннектикут. Гатти, Артура Гатти, любимец американской публики, вышел против Микки Уорда. Mickey Ward starts off with a left hook upstairs, not the trademark punch. That one goes to the ribs, but perhaps a reminder to Gatti, I'll throw it up here too. Gatti's take on how to fight Mickey Ward, who is a body puncher destroyer. Well, he says body punchers don't like it to the body. I'll hit him in the rib cage too. And I think he's going to do that too. Here's another big left hook. Mickey's not going to get behind on points in this fight in case he gets stopped on an accidental injury. That's for sure. He's coming out off the bat. Normally a slower starter who sort of builds tempo as the fight goes on, but that's a good point. He probably learned a bit of a lesson in Texas about the importance of getting off early. Yes, but he's also going to learn the importance of throwing a straight right hand too, because that looping right hand is not going to be effective tonight. Gatti's been all over the scale, 130, 135, up to 147, now back to 140. I think he may finally be fighting Emmanuel at his most effective weight. Yes, and he shows combination punching skill there. And there's a cut on the right, on the Mickey Ward. Right eye of Mickey Ward. It's on the corner. I don't know if it's dangerous, but from that left hook that Gatti landed earlier. Gatti's looking very good. His shooting punch is real loose, freely. Everything is flowing beautiful, and he's moving out of the way very gracefully. Yeah, Arturo looks good in there, as he's already opened up the cut above Ward's right eye, same eye over which Ward was cut in his loss to Vince Phillips. And it looks, it does look like a bad cut. Looks Jim. Deep. Well, you know, we mentioned the two cut men, Al Gavin and Joe Souza. You don't normally hear those names in the pre-fight on camera, but it was necessary tonight. That's right, and if he can make it back to the corner, Al Gavin is a good cut man. In fact, both of them are good cut men. Al's as good as there is. If there's anybody who's that good, it's Joe Souza who's across the way. So both guys may end up bleeding if this fight continues at the way that it's going. Well, any fight in which Arturo doesn't bleed is an upset. Look at the combinations, though, from Gatti. Everything is flowing beautiful, very natural. The fighters who customarily give Gatti trouble have jabs, and we haven't seen any jabs or many jabs coming from Ward. Now that's a great point, Larry. In his losses to Ivan Robinson and Angel Manfredi, he was beaten to the jab. Ward walks in without jabbing. That's perfect for Gatti. Arturo looking over at us as if to say, I agree with the call. Good round for Arturo Gatti. Excellent. This is Gavin to the right of your screen, and you can see that Al has already gone to work. Okay. You gotta move your head. Can you do that? And Emmanuel, let's take a look at how this cut was opened in the first round, I believe, as Larry said, on an Arturo Gatti left hook. Well, the cut's already there. Bad problems as the cut may be, I think the biggest problem that Ward is having is dealing with the rhythm right now of Gatti. Gatti's got his rhythm to move it. He's doing everything very natural. Everything is flowing smoothly. And I think it's going to continue that way unless Mickey steps it up. Mickey's going to have to crowd Arturo against the ropes. He won't beat Gatti in the middle of the ring. Gatti simply has better feet. That's a good fact. And also upper body movement. Gatti's moving his upper body, not just moving. He's moving, bobbing, and weaving. Mixing up his punches very well.
uppercut, left hook. Gatti firing from all angles. It looks so far as though the marriage of Gatti and Buddy McGirt is paying huge dividends for Arturo's basic craft. Absolutely, he looks very good. He's doing a more variety of things, for the most part. Mickey's very predictable right now. And the speed and the different movements is really confusing, Mickey. You can see it if you study his mind. But we've seen Mickey Ward lose every minute of every round and win the fight, as he did against Alfonso Sanchez. You can never count him out. Let him go, let him go, let him go. Having problems with the power that Gatti's got, because Gatti's a good punch. He turns all of his body through his punches, and he's what we call a free puncher. He lets all of his body turn all the way through, very loose and natural. And it's the variety of things that he's doing that's really causing a lot of problems. You understand? Whereas Mickey is very predictable. Plus, I think the punching power of Gatti, in addition to his boxing, is very effective. Yeah, between rounds, when we focused on Ward's corner to watch Al Gavin work the cut, I'm told that Arturo Gatti's people, trainer Buddy McGirt in particular, were telling him, you've got too much power for Mickey. He's not used to facing power like yours. At this stage, he's got a little bit of too much of everything. Started to say, I think it's the speed more than the power. The speed, and he's shooting uppercuts, left hooks, right hands over the shoulder, a variety of things. My body punches. Numbers, Arturo threw 70 punches in round one. He's going to wind up throwing more than 70 at this rate in round two. And he's connecting at a high percentage, and Ward is just occasionally getting in a pot shot here and there. The impressive thing about what Gatti is doing is that when he throws those combinations, he's not staying there long enough to get hit in return. Now, Ward is doing exactly what he should do. Now, he's closing the distance now to try to neutralize some of the movements. He's closing the distance before he punches. You keep the punches up. And now Cappuccino warning Gatti to keep punches up. So let's make a note that there was a verbal warning at the end of round two. He's trying to get that body shot. So when he gets close to you, just keep him turning, okay? You're boxing beautiful. Just keep using the speed, okay? Straight right hand. You can punch on him all day long. You just stand there. Head movement, double jab. Head movement, double jab. The overhead right, you got to keep your right hand out. All he's looking for is a hook or an uppercut on you. That's it. Okay. Deep breath. Come on, you use a 30-second rest. Put your head back to the left. Swallow. Keep moving your head. As long as it goes, the better it's going. Come on, babe. You hurt him that time. Okay. Come on, baby. Come on, man. Come on, man. Copy box numbers through the second round. Идет третий раунд. Самый яростный, самой жестокой схватки, которую видели за последние 10 лет на профессиональном ринге. Артуро Гатти в белых трусах с синей полосой. В этом бою была интрига. Интрига, которая заключалась в какой-то метаморфозе, произошедшей с Артуро Гатти. Гатти, за что его, кстати, и любили, отчаянный рубака, боец, который никогда не думал о собственной защите, который всегда заканчивал бои по пояс в крови, превращается в боксера. Есть такое понятие в американском боксе. Звучит как боксер-панчер. То есть и боксер, искусный боксер, и нокаутер. Гатти всегда был нокаутер. Но с появлением в его углу нового наставника, ментора Бадди Макгирта, прекрасного в прошлом профессионального боксера и отличного тренера, Гатти изменился. Но не в этом бою. Его противник Микки Уорд, который, в общем, казалось бы, звезд с неба не хватал, вышел на этот бой таким заряженным, таким непохожим на самого себя,
что мало кто мог поверить, что это тот самый Микки Уорд, которого все привыкли видеть на ринге. С какой-то маниакальной настойчивостью преследовал весь бой Микки Уорд своего противника. Последите. Ничто его не может остановить. Ни попытки Гатти уйти на дистанцию, ни попытки встретить, опередить. Ни жесткая рубка в средней дистанции. Уорд всегда был рядом. Не отступал ни на секунду. Вот это стихия Артура Гатти. Жестокий бой в средней дистанции. Хлесткие, тяжелые удары. Удары, которые валили с ног всех его противников. Вот сейчас они не действуют. Конец третьего раунда. И это ведь только начало боя. Самое интересное, что одновременно с этим боем по другому каналу показывали бой Кости Дзю против Бена Таки. Рейтинг был совершенно разный. Вся Америка смотрела именно этот бой, хотя Костя Дзю вел бой чемпионский, защищал свой титул. Но его превосходство было настолько велико. Такой урок бокса тогда Костя дал своему противнику, что всем стало скучно смотреть, как великий Дзю разбирается с этим африканцем. Тогда весь бой шел под диктовку Кости. А здесь на ставке не было никакого титула. 10 раундов. Обычный профессиональный бой. Но оторваться от экранов никто не мог. Все с изумлением наблюдали за вальсирующим Артура Гатти. Он часто включал ноги, а раньше-то он всегда стоял на месте. Гатти, бой с дистанции. Он пропускает жесточайший удар справа. Уорд как привязанный идет за Гатти. Не отпускает его ни на секунду. Вот это стихия Артура Гатти. Тут он король. И все с изумлением видят, что Уорд не уступает Гатти и в этом компоненте. В общем, нашла коса на камень. Темп высочайший. Мало кто мог выдержать такой темп до конца.
ниже пояса. Удар ниже пояса. Просто срубает Уорда. Те, кто знает Артура Гатти, убеждены, что он сделал это не намеренно. Это была случайность. Вот в чем нельзя упрекнуть было, и до сих пор нельзя его упрекнуть, Артура Гатти, так это в том, что он сторонник грязных трюков. Отходит извиниться перед противником. И рефери пытается что-то объяснить. Случайность. Послушай меня, говорит МакГирт. Не пропускай слишком много. Небрежничаешь. Повтор. Гатти для того, чтобы действовать в том стиле, который навязывает ему, просто навязывает тренер, нужно быть свободным. Он всегда был слишком жестким. Но вот для того, чтобы освободиться, ему приходится быть немножко таким разбросанным, разболтанным. Руки у него тяжелые. И поэтому нужно, чтобы его удары летели свободно. Из собранной, закрытой стойки очень трудно для Гатти действовать вот так вот. Именно по этой причине он и пропускает. Микки, не нужный был эксперимент совершенно. Повернулся в стойку левши и пропустил тяжеленный апперкот в туловище. Молодец, Гатти. Лихо вывернулся из сложного положения, да еще с ударом. Еще с каким ударом? Уорд в средней дистанции. Вкладывается в каждый удар. Как привязанный, я, наверное, повторяюсь. Как привязанный Уорд идет за Гатти. У него рассечение. Но что-то я не заметил столкновения головы. Наверное, это все-таки от удара. Ведь удары летят с такой скоростью, что если задеть цель не точно шнуровкой или этой лентой, которой заклеивается перчатка, можно порвать бровь. Очевидно, так и произошло. Микки Уорд возвращает все, что потерял. Да, вот это был раунд. Надо быстро привести своего бойца в порядок. Там пытаются заклеить ему бровь, остановить кровь.
Чем хорош Гатти? Чем он велик, что называется? Это отчаянно храбрый боец. Просто фантастически, безоглядно храбрый. Бои с его участием многим знатокам со стажем напоминают кровавые побоища 30-40-х годов. Открытый бой. И именно от этого и пытается его отучить с переменным успехом Бадди МакГирт. Гатти ведь падал на ринге не раз. Но Гатти и мог ударить в любой момент. Его знаменитый бой с Руэлосом, когда Гатти уже ничего не соображал, ничего не видел. Плыл, как говорят бойцы. И попал один раз. И выиграл бой. Снова к противнику. Что бы ни случилось, сам достал или сам напропускал, всегда после этого шаг вперед к противнику. Это его характер. Очередное доказательство того самого поверья, который бытует в Америке, что нет более упрямого народа, чем ирландцы. Микки Уорд ирландец. Айриш Микки, так его зовут. Последняя минута шестого раунда. Уорд в атаке. Получается у Гатти. Длинные, хлесткие удары. Свободно их выбрасывает. Но вот чего он никогда не мог, это связать воедино два компонента. Защиту и атаку свою собственную. Он либо защищается, либо атакует. И атакует он с крайней решимостью, уже не заботясь о том, попадут в него встречным ударом или нет. Совершенно неукротимый характер у этого Микки Уорда. Он всегда хладнокровен, невозмутим в самых сложных ситуациях. Вот сейчас мы будем бить так, как это умеет делать Артур Агати, говорит Бадди МакГирт. Отпусти руки, пусть летят. Больше, больше ударов нужно. Вот и все. Седьмой раунд 10-раундового боя. В первом полусреднем весе. Артура Гатти против Микки Уорда. Гатти
растянул дистанцию и использует момент. Замешкался Уорд. Нет, вот бой с дистанции Уорда не очень получается. Он боксер такого силового плана, для этого ему нужно выйти на дистанцию поближе. Снова меняет стойку Микки Уорд. И снова попытка атаковать со стороны Гатти апперкотом в туловище. Гатти это умеет делать. Выходя из клинча, вдруг взрывается комбинация. Он тревожит Уорда длинным джебом. А Уорду, чтобы добиться успеха, нужно дистанцию сокращать. В седьмом раунде бой идет так, как задумал Бадди Маги. Но все-таки привычка — вторая натура. Нет-нет, Гатти срывается на рубку. Эй, слушай, говорит Бадди Макгирт, у нас 10 минут. 10 минут осталось. Давай-ка перестань драться, говорит он Артура Гатти. Ты опять-таки выискиваешь шанс для одного удара. Нужно двигаться. И нужно бросать удары издали. 8-й раунд. Гатти снова пошел по кругу. Уорд понимает, что надо его отсечь от свободного пространства. Он понимает, что проигрывает в бою издали. Проблема Микки Уорда в том, что он очень мало делает защитных движений туловища. Но, тем не менее, Гатти очень сложно взломать эту оборону, вот этот блок. Отпусти, отпусти его, говорит рефери. Гатти не удается оторваться от него. Он, в общем-то, и не очень хочет.
Гатти набрасывает тяжелые удары на цель, но дистанция слишком велика. Вот эта настойчивость Микки Уорда в сочетании с прочной защитой, после любой комбинации Гатти или своей атаки, он немедленно ставит блок, выставляет вперед предплечье и делает шаг вперед к противнику. Гатти начинает хитрить, бросает легкие удары, почти трогает противника. И потом внезапно взрывается комбинация. Что творится? Смотрите, что творится на заднем плане, там, в зале. Гатти сейчас едва не оказался на полу. Успокойся, успокойся, говорит Уорд, его тренер Дик Эклунд. Вот, несмотря на то, что у них разные фамилии, это братья, родные братья. Микки Уорд и Дик Эклунд. МакГирт заставляет Гатти смотреть на себя. Он хочет знать, в состоянии ли что-либо воспринимать его боксер. Мудрено бы после такого количества ударов. На повторе мы видим, как это было. Самая большая беда Артура Гатти – это то, что защита как техническое средство ему неизвестна. Он предпочитает пропустить 2-3 удара, нанести свой. Последний, 10-й раунд. Гатти встречает противника жесткой комбинацией. И снова. Очень хорошая комбинация. Правый в туловище, жестокий правый, рубящий такой удар. И левый крюк в голову. Заигрывается иногда Артур Гатти. В защите демонстрирует чудеса и забывает о том, что нужно еще и бить. В принципе, это Гатти уже давно понял, что все успехи противника Микки Уорда были именно в тот момент, когда он отдавал пространство. А его стихией всегда была атака. Ему очень трудно примириться с установкой Бадди МакГирта. Маневр, длинные удары и отсутствие риска. Риск – это его стихия. Но каков Уорд? Вот это воля.
последние секунды фантастического боя. Он настолько захватил публику, что она, говорят, не могла еще час успокоиться после этой схватки. Вот так закончился этот бой, который положил начало целой трилогии. Gatti World. Публика жаждала увидеть еще одну встречу этих двух бойцов. Ну вот, а теперь я скажу вам кое-что, что, возможно, вас удивит. Эти двое закадычные друзья. Даже сейчас, когда Микки Уорд уже сошел с ринга, он всегда рядом с Артуром Гатти, когда тот выходит на ринг. Всегда провожает его до ринга. Трудно в это поверить, что друзья могли устроить такое побоище. Тем не менее, это так. Кому сейчас не позавидуешь, так это судьи. Микки Уорд. Кровь хлещет из раны. The most important punch being that trademark left hook to the body by Ward, and this was clearly a knockdown. And I feel that if Ward had went back to that same body shot, he would have won by knockout. Here's Mark Farrell with the decision. На брови. Ladies and gentlemen, и он по-прежнему невозмутим. We have a majority decision. У нас решение большинства судей. Frank Lombardi scores the bout 94-94 дает один судья, ничью дает. А двое других дают победу Микки Уорду. И вот тогда-то все поняли, что дело не закончено. Будет продолжение. Ну, а я прощаюсь с вами. Желаю вам всего доброго. До новых встреч. Irish Mickey Ward!